Доброе утро! Добро пожаловать на природу! Сегодня я поделюсь полезным советом, которому уже больше 100 лет. Если вы, находясь в лесу, обнаружили, что в вашем коробке осталась последняя спичка, не спешите ее зажигать. Сегодня расскажу, как сделать это наверняка. Прежде чем ее зажечь, необходимо сделать маленькие зазубринки в сторону головки спички. Спичка становится похожа на елочку. Вот такую. Теперь, когда вы будете ее зажигать, вероятность того, что ветер ее задует, будет гораздо меньше. Потому что огонь в первую очередь охватит вот эти маленькие лучинки. Проще простого.